Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я опять выбрался в лес. Сегодня мы пробуем пожечь костер. Надеюсь, у нас получится. Пришла у нас вообще капитальная зима. Тут все в снегу. Я сейчас вам покажу. Значит, вот такой у нас лес стал. Теперь вообще все занесло. Сегодня попробуем костер пожечь. Я тут уже бересты положил чуть-чуть. И сейчас положу дровишек и буду разжигать. Смотрите. Значит, уже поставил как так надо, как надо. Сейчас буду доставать палочки. Я из дома принес, так как сейчас я в лесу не очень нормальные палки найду. Все занесло уже, а рубить не. Да, сырые уже все, снегушка. Поэтому наш из дома палочек. Сейчас палочки поменьше найду и будем разжигать мы с вами. Палочки поменьше. Так, положим подальше, чтобы они просушились. Так, сложим вот так вот как-то не очень аккуратно, но эффективно, я вам хочу сказать. Сильно много сразу тоже не надо накладывать, так как может это. Так, знаешь, вот. Может этот воздуха не хватить, и оно не загорится. Сапоги у меня скрипят. Ой, извините. Так, сейчас. Все. Значит, сейчас выберу хорошее и начнем мы с вами. Так. Маленькие вынем. Сейчас больше уберем сначала. Не пусть попросушатся чуть-чуть. Бересты мы не жалеем, у нас она есть. Поэтому мы ее не жалеем. Люди у нас ходят. Нормально. Так, все, будем разжигать. Берем спички. Так. Ветра у нас нет, поэтому должно нормально быть. Береста у нас чуть сырая, так как мы ее притащили уже давно. Она тут лежала под деревьями. Тут разгорается, тут все нормально должно теперь быть. Сейчас все разгорится. Вот, пошел огонек. Хорошо, идем. Сейчас с другой стороны подойду. На всякий пожарный. О, пошло. Пошло. Теперь все нормально. Так, чисто просто разжечь, посидеть чуть-чуть. Вот так вот. Разбирается хорошо. Дыма практически нет. Все уже хорошо, красиво. Нормально все уже. Вот. Пошло. Подложим сейчас еще.
ребята подкинули уже все, вот так вот горит. Дымок чуть-чуть. Ай, глаза чуть-чуть прямо. Ай. Перейдем туда чуть-чуть. Вот так. Вот так горит, все отлично. Что касается проектов, не знаю, пока срок никаких не намечается, все запланировано на лето. Хотим строить землянку. Ну, сами понимаете, сейчас земля вся замерзла, снег. Копать нам никак. Конечно, можно копать, но это будет очень долго. Так, может, чуть выберемся, какой-нибудь маленький какой-нибудь шалашик сделаем. Ну, пока что зимой, не знаю, чтобы зимой в каком-то шалаше находиться, нужно там как минимум, чтобы была печка и очень хорошо все, да, чтобы было тепло, а то землянку мы собрались с печкой делать, а какой-то шалаш маленький, ну просто без печки прийти на полчасика посидеть немножко, потому что сейчас долго без печки вообще не протянешь, зима ведь. Поэтому у нас лагерь тут небольшой, пришли. Кто-то до этого делал что-то. Ты снег, да, закинул? Так, ребята, сейчас снег отодвинем чуть. Такой снежок чуть-чуть подкинули случайно на море. У нас небольшой лагерь. Знаете, сейчас звук такой сейчас послушай. Как будто в бане сидишь, разжег ее только, и у тебя тяга такая из трубы идет. Вот примерно такое же это. Очень красиво горит. Уже практически прогорело. Угольки будут. Сейчас я пойду схожу кое-куда за веточками небольшой елки. Кстати, вот это один из способов розжига. Смотрите, сейчас вам покажу. Смотрите, есть такое, вот тут сухая елка такая, вот у нее такие иголки есть. Сейчас фокус наведу. Вот такие иголки у нее. Вот такими иголками можно разжечь костер. Но сейчас они сырые, поэтому очень плохо будет. И так, чтобы летом, чтобы сухие они должны быть. Даже сырые, мне кажется, разжечь получится. Смотрите, я покажу, как они горят. Значит, идем к нашему костерку. Закидываем. Тут, конечно, огонь такой. И вот они начинают. Они, видите, сырые. Но они все равно как-то горят. Сейчас даже плохо они. Потому что огонь. Сейчас вспыхнет костерок так большим огоньком. Но они сейчас сырые, ими плохо сейчас разжигать. Мы разожгли берестой. Притаранили бересту еще на той неделе. Снег выпал. Да, на той неделе ветер был сильный. Мы хотели на той неделе еще. Но мы записали, как гуляем во второй части водоема. Веточка тут какая-то. Но все равно сейчас ветра нет, все спокойно. Снежок такой чуть падает. Вам не видно, наверное. Но он чуть-чуть падает и очень красиво. С деревьев падает, просто падает с неба. Ой, завалился я. Упал на снегу. Даже так. Красота. Вообще. Перейду опять на ту сторону, так как тут Ай-яй-яй, все уже практически.
Палочки плохо нет. Заходай палочки. Какой-нибудь, вообще любой. Чтобы этот все прогорело, а то плохо горит. Сейчас только угли догорают. Сейчас все прогорит, да мы пойдем. Еще подснимем вам красивые пейзажи. Так, вот все сгребем. Видите, мы почистили небольшое место. Кто хочет покатушки, ставьте лайки. Тут мы почистили место такое. Короче, мы тут почистили так, чтобы не на снегу было. Сейчас мы обязательно все снегом засыплем, чтобы, если что, ничего не загорелось. На всякий случай, потому что костер оставлять нельзя. Хотя сейчас все сырое, но все равно мы засыплем. Сейчас так медленно горит. Тут звуки такие, будто этот топором кто-то рубит. Но на самом деле это снег, просто ветки продавливают очень сильно, и они падают. Ну, этот, хрустят мне так. Где хоть... А, вот палочка моя. Сгреб я всю кучу. Также хотим на стройку купить пилу. Осталось чуть-чуть нам накопить. И купим. Если вы хотите нас поддержать, ссылочка будет в описании или в закрепленном комментарии. Не хватает нам совсем немного, около 600-500 рублей. Даже чуть поменьше. Ну, немного нам. И на бензин еще, чтобы осталось чуть. Ну, 500 рублей там немного вообще. Осталось немного. Ой, извините. Все практически уже. Красота. Также в этом видео попробую вставить такую музыку, ну, такую спокойную, никакого такой уже порала на все видео. Спокойную, негромкую музыку. Понравится вам, пишите в комментариях. Если понравилось, пишите. Не понравилось, тоже напишите, что, ну, может, атмосферу какую-то портит. Ну, не знаю, какую-нибудь спокойную. Я вот ставлю, посмотрите, пожалуйста. Угольки тут уже пожарить что-нибудь можно. И такой у нас костерок получился. Потух он уже. Сейчас будем тушить его. Туши. Снежком сейчас потушим, а то вдруг этот загорится. Сейчас мы потушим, вам покажем. Выходим, уже вот так вот все потушили. Ничего тут нет, я даже не могу вспомнить, где у нас. Вот он тут был. Все, мы потушили. Проверили, что ничего не горит. Ой, извините. Фокус, появись. Выходим уже из леса. Красиво у нас так. Пришла зима, это называется. Каждый год мы выходим традиционно, когда наступает такая погода. И разводим костер в лесу, чтобы как-то хоть согреться, потому что как бы зимой традиция такая, что зимой холодно, поэтому нужно согреть и улицу, и себя костром. А летом искупаться. А летом не знаю, что по традиции. Летом у нас традиции такой нет. Надо, кстати, придумать. Да, летом у нас традиция рыбалка. На зимнюю рыбалку мы не ходим. А, кстати, может сходим мы на зимнюю рыбалку. На летнюю мы-то сходим с вами 100%. А вот на зимнюю...
Может быть, да, сходим. Надо только все купить, у меня даже мурмышки нет. У нас у друга у меня у мормышки. У него отец рыбак. У него поэтому все снасти есть. Вот такая красотень у нас тут.